общем, я не напилась, решила взять себе еще раф кофе. Кстати, раф мне очень зашел. Вот, это, наверное, был самый вкусный раф из Андерсона. Дальше мы решили пройтись и прогуляться. Вот тут такие встретились нам красивые лебеди. И это очень красивый фонтан. Кстати, парк Царицына я очень люблю, там очень живописно, очень как-то так уютненько и спокойно. Дальше нам встретились вот такие вот утки, и в конце мы решили пойти по магазинам.